Всем привет! Сегодня разговор будет о свисте ремня на мотоцикле Kawasaki Vulcan 900. Многие владельцы жалуются, что со временем появляется свист. Значит, не избежал этой участи и я сам, но в последнее время я обратил внимание, что свист он появляется, как правило, после того, как я проедусь по пыльной дороге. И если после этого я попадаю под сильный дождь на трассе, то свист пропадает. Причем пропадает не только во время дождя, то есть когда влага попадает на ремень, но и потом. То есть дождь закончился, все высохло, а свиста нет. Раньше я и игрался с регулировкой натяжения, и с установкой колеса, и мазал даже силиконовой смазкой по совету некоторых товарищей. Значит, но вот со временем я понял, что чем чище ремень, тем, значит, лучше для владельца, лучше для ремня и нет никаких свистов. А сейчас я покажу элементарный способ, как его помыть. Раньше я снимал различные крышки, лазил, в общем, тратил на это очень много времени, сейчас все очень просто. Я просто при каждой мойке делаю вот так. Ремень на мотоцикле Kawasaki 900 защищен очень хорошо. То есть шкив у нас вот находится здесь, который от двигателя. Вот шкив, который на колесе. Значит, здесь закрыто крышкой, здесь закрыто все полностью крышкой, хотя снизу доступ есть, он открыт. Здесь все закрыто, здесь крышка, вот единственное место, где его видно. Значит, с этой стороны видно вот так. Но если хорошо приглядеться, то вот там вдалеке, зная конструкцию, там есть кожух, который открыт. И я делаю просто вот так. Получается, что я промываю шкив двигателя, коробки вернее, сам ремень, потому что вода течет везде. То есть достаточно буквально 2-3 минуты. Промываю здесь. И промываю уж здесь. Как правило, вот этих несложных манипуляций вполне достаточно для того, чтобы свист ремня у вас пропал. Но тем не менее, это никто не отрицает то, что ремень должен быть нормально натянут, что у вас не попало что-нибудь постороннее. С моей точки зрения, главная причина появления свиста ремня – это его загрязненность. Как минимум пылью. То есть, если возьмете, потрете пальцем по ремню, вы увидите, сколько всякой шняги останется на нем. Поэтому, чем чище ремень, тем меньше вероятность того, что появится его свист. Ну, как-то вот так. Удачи на дорогах!